деньги снимать. Да, фильм «Деревенские печники» дубль 3. Вот, показывает общий вид. Общий вид должен был вот такой быть, но поменял заказчик кирпич, должен был, ну и решил здесь запил. То есть здесь будет камень лежать и уйдет. То есть вот эта порядовка показывает. Вот. У нас все расписано здесь, все ряды, все ходы записаны. Короче, ну вот, это неинтересно, наверное, людям. Но получается, что здесь будет камень лежать, и сам камин уйдет глубже. И потом здесь будем прорубать и входить вот сюда. Это раз. Там будет, вот там вот будет еще одна печь. Вот тут. Вот это место. Тут еще одна печь. Печь как туда будет выходить. Вот у нас опять. Она будет, очень высокая будет печь. Которая, еще одна? Да, еще одна, которая будет выдавать на две, здесь будет 2 комнаты у него. Она будет говорить 2 комнаты и отдавать сюда вперед. Проект сейчас покажу. Проект у меня нарисован ее. Она будет узкая, отопительная печь. Будет отопительная печь, по-моему, с духовым шкафом. Сейчас покажу проект. Где-то проект. И вот она. Вот такая узенькая печь будет. Вот она, узенькая печь с духовым шкафом. То есть она будет что-то приготовить, ну и потому что там просто нет места что-то шире воткнуть. Тоже будет кирпичи запил, материал можно снять на улице, вот как он выглядит материал. Вот он так. Да, очень быстрее, как это называется. Это замывается, обязательно кирпич замывается. Обязательно замывается. Обязательно надо мыть, да? Обязательно. Каждый кирпич кланяется, моется и запиливается. А зачем помыть? Типа... Ну, мне лишь бы поиздеваться над напарником. В принципе, можно и не мыть. Процедура закалена. Зимой, летом, не важно. Самое основное, как в Беларуси, унизить напарника. Нельзя. При расчете и во время работы. Доцент заставит. Потом весной чат, если увидишь, что чат пришли сразу. Скажут, это не наши методы. Вот. Я вам покажу станок, на котором Серега идет глины. Вот глина пища на смесь, смотрите. То есть нормально, такой объем закупается. Идем на улицу, покажем. Это все уйдет? Да. Идет на 2 объекта. Вот это вот все? Вот это все на 2 На 2 объекта. печки? Да, на 2 печки. Ну, тут закругленный. Мы его тоже потом обрабатываем на станке. Вот закругленный кирпич. Он такой угловой называется. Правильно, называется угловой. Ну и прямой, соответственно. Вот. Потом что еще? Вот там станочек один стоит. Для запила граней кирпича. На нем запиливается. Подача воды, запиливается. Еще привезем попозже, если будет подъедете, нам еще 2 станка привезем. Еще 2 станка будет. Ну и болгарка. То есть стоишь, режешь. Такое место для работы. Вот бегаем сюда на улицу, потому что пылить нельзя там. И он уже это как бы готов немножко. Там теплые полы лежат, приходится бегать на улицу. Ну, это часть нашей работы. Ничего страшного. Ничего страшного. Все как бы оплачивается. Посмотрите, как печник Вот так выглядит печник, да. Модный. Вот очень модный печник, очень модный. Это сейчас Очень популярный цвет. Последний печник. Все, можете давать. Пойдем, пошел? Да, вперед. Я вчера корейца набил, был корейца в заказ. Набил корейца, говорил, что его бабе говорил, тебе оформляй на коллегу своего, говорю, это будет выход на поддувальную, потому что камин уходит и путем запила выводим поддувальную сюда. То есть подходим манипуляции. Сейчас покажу, как она выглядит сбоку. Вот она, вот наша поддувальная, вот так вот сечение будет выглядеть, видишь? Вот. А вот он будет сам внутри, вот он, вот так вот. Ну, это в разрезе, я так понимаю. Да, это разрез, это сечение, разрез, чтобы было понятно, что мы делаем сейчас. Ну, хорошая штука свеча. Размещается кирпичик под 45 вот так вот. Раз. Берется. Два. Потом идет пилится. Ну и пошли схожи, нас тормозили, потому что пилится. На улице. Видите, скотч можно снять.
Ну вот, такая печка получилась. Ну и вот там идет продолжение. Не, мы ездите, продукты покупаем там, туда-сюда. Видите, ждет квартиру на здесь, никак не дождется. Наследство квартиру ждем, никак не дождемся, да. Как бы так, вот раз, шмаз, да. И на абордаж. Вот. Видишь, как процесс. Ты как начал снимать, он быстрее мазать Да, я начал. согласен. Вы приходите почаще, мы быстрее построим. На перемотке находишься. Чтобы в чате показали, как мы огромные деньги зарабатываем. Ух, сейчас я сейчас и дам, говорит, да. Вот я ему дам, да, сейчас дам. Что есть, то есть, да. Ну, камин почти готов, с нами рассчитались, но приехал заказчик и сказал, а теперь хочу до потолка. То есть придется нам уходить вот там вглубь и до потолка по периметру натяжи. До потолка это, ну, как бы доплатит. Вот, здесь стояли атланты, я потом скину фотки. Вот здесь стояли атланты. Они так вот держали эту полочку красиво. Ну, на цвет и вкус друзей нет, поэтому приехал наш заказчик и сказал. Он не сказал, не нравится, он сказал, я такого уродства еще не видел. Пришлось убирать атлантом, ставим сюда столбики, такие асимметричные. Ну, я будет под конус вставим. Он, короче, заявил желание, сказал, что не надо, все оставится. Ну, обыграем эту полочку. Здесь у нас камень, мы потом заснимем, когда ляжем. Здесь у нас будут черные сеточки, это у нас конвекция. Заходит холодный воздух, выходит горячий воздух. Ну и до конца, это раз. Как бы по камеру, пока все, он сейчас сохнет. Мы еще подметем, еще раз его замоем. Да, вот такой вот. Это поддувало, там у нас зуб для подворачивается у нас там эти газы. Ну, я думаю, вы приедете, когда затопим. Потому что сейчас что смысла? Идем дальше. Второй заказ. Второй заказ делаем на этом же объекте. Печка отопительная с духовым шкафом. Выглядеть она будет по проекту вот таким образом. Ну, это в течение я. В течение снято, ну вот таким вот образом. Печка дальше, может это получше. Ну ладно, коридорка, не важно. Эта печка будет идти до потолка. А отсюда заказчик сказал, еще захотел, чтобы на обе стороны была стенка из источенного кирпича, выше дверей стенка шла, на две стороны заточена. То есть будем крепиться анкерами значит, к стеночке и это дело все обыгрывать. Ну, короче, а сама печка по периметру аж до потолка, то есть он захотел вот такую. Что по печке по этой? По печке, значит, она работает следующим образом. Здесь, значит, у нас горение происходит. Ну, она сейчас пока в работе. Здесь у нас будет такая так называемая корона, сделана из кирпича. Газы поднимаются, идут на выход. Когда перекрывается зимний ход, газы разворачиваются, бьются от шибер, проходят опять через духовой шкаф. Здесь будет, вот здесь под ними будет подвертка, заходит вот в эти два канала, называются опускные каналы. Мы сейчас закрыли их, потому что чтобы не падал туда, ну вот они опускные каналы, да. Мы их сейчас закрыли, потому что, чтобы не падала глина. Потом идут до подвертки, подворачиваются, вот там внизу есть подверточки такие, подворачиваются, идут вверх, бьются в колпак и вверху попадают в верхний колпак, так называемый верхний колпак. Там опять отдают тепло, разворачиваются и выходят на трубу. Для чего это все сделано? Это сделано для того, чтобы выжать максимальное КПД из печки, то есть из тех дров, что он сожжет, чтобы все тепло осталось в доме, а не на улице. Вот. Как бы так. Для этого оно и делается. Ну и плюс еще, благодаря вот этим швам, увеличивается площадь теплоотдачи. Ну, как батарея. Понимаете, ребра в батарее. Увеличивается площадь теплоотдачи. Сейчас, потому что тормознуть, я тебе покажу.
Будет вот так вот выглядеть. Вот они подвертки. Так, 26, 27. Вот, поднимаемся, поднимаемся. Ну, это, так, это уже вот вышел далеко. Далеко ушел, секундочка. Это все подверточки. А вот верхний колпак. Вот так формируется верхний колпак. Вот газы бьются сзади и вот так вот обходят. Это вот верхний колпак. Соответственно, будут ставиться прочистные, чтобы можно было печку обслужить. Ну, это все увидите вживую, когда вот это у нас все как бы. Поехали. Следующая печка у нас вызвала в печном сообществе некоторые споры, потому что заказчик, я строил печь, он потом говорит, да я хочу вот тут такие вот уши, крылья назовем их, да, потому что здесь будут дверные проемы. И задача этой печки это отдавать тепло в одну комнату, во вторую и в коридор. Ну, доработал немножко, я сделал здесь духовой шкаф, съемная полочка с нержавейки, она снимается, ну, для того, чтобы работала на две полки. Тут тоже поддувало есть, вот она, можно снять. Колосниковая решетка, очень глубокая топка, я люблю, когда топка глубокая, тогда любые дрова туда залазят и как бы все такое. С дизайном мы немножко заморочились, вставили такие вот картинки с обоих сторон. Это ручная работа, очень недорого девочка делает в Минске. Вот сие прочистная раз, прочистная два. Значит, третья прочистная у нас на трубе находится, на трубе, труба на втором этаже. Это доступ вот к этому шиберу. А я как часы выглядят с кукушкой, да, когда она такие были. Шибер самодельный, это на прямой ход. Здесь я приварил два шарика, таких покрасил в черный цвет. Эта позиция открыта, сия позиция закрыта. Потому что прыгать туда с кочергой, это, ну, было принято такое решение. Это все самодельная штучка такая. Вот, потом просто у него будут здесь еще вестись работы. Мы это дело надо потом закрыть, потому что все может замусолиться. Потому что в будущем надо будет закрывать печку, картинки не закрывать, я их заклею потом. Вот, идем дальше. С этой стороны тоже у нас, ну вот две прочистные, это шибер на зимний ход, вот этот, и две прочистные доступ к ревизии данного шибера. Да, ну все, тут тоже вверх, вниз, это у нас второй колпак, Сережа тут сделали. И, значит, вклеили, заказчик выбрал такую картинку. Картинки делает девочка минская, она берет прямо с травы такие, и вот она делает эти отпечатки, и высокопрочный берет гипс высокопрочный, и делает ручная работа. Ну, и очень недорого она это дело. Ну, как бы все веселее. Чем пустая стенка, все веселее смотрится, правильно? Ну, красивее смотрится. Вот она мне, я с ней созвонился, выслал там пару картинок, ну вот, так как бы сделали, не пустая стенка получилась. Печка будет затапливаться не сейчас, потому что там еще надо выйти на трубу. Заказчик сказал, что попозже надо будет пройти крышу. Камин можно затопить сейчас, но заказчик тоже сказал, что подождите, вместе затопим. Он на затопку нас позовет, мы затопим, все, может быть, засниму там дополнительно. Сейчас просто вот она такая, это здесь в ней 3 колпака в этой печке, 3 колпака вообще. С байпасами, если внутри смотреть. Что такое байпасы? Вот, кстати, вот проект. Поехали. Камин готов к использованию, но из-за того, что долго лежал кирпич, заказчик нам дал кирпич, который лежал долго на улице, зиму лежал, видите, вот такие вот штучки. Это надо будет еще с этим поработать, подумать. Это вот здесь вот хорошо. Не отмывается никак вообще. Моешь, не отмывается, значит, потом подработаем кислотой и, наверное, подсушится потом и декурилой надо будет доработать. Декурилой. Ну, кислотой, наверное, обязательно будет. Что здесь? Здесь атлантов убрали, колонны поставили. Ну, захотел человек сделать колонны. Потом здесь коллекционные решеточки. Одна, вторая. Поддувальная, вот. И можно давать воздух дополнительно, можно не давать, можно вот так. То есть по-разному. Это все фурнитура, это уже готовая, вот она вот.
камин. Зуб там в камине. То есть зуб даешь. Вот. В том, что здесь с этой стороны тоже решеточки конвекционная конвекция, а вот там вверху это вытяжка, которая у него выходила в стенке. Сюда должен был лечь камень. Заказчик не сошелся по цене с людьми, которые этот камень устанавливают и продают. Вот. Если бы камень лег, было бы красивее, но пускай решает, потому что я тут пока я бы проконтролировал, что он нормально лег этот камень. Я рекомендовал с выпуском сюда тоже красноватого цвета искусственный камень положить и в принципе готово. И я не согласен с тем, что он сделал широкий вот тут. Вот это вот дизайн верхний, это пожелание заказчика, и я с этим не согласен. Ну, привязаны мы к пожеланиям, поэтому он потом понял, что зря он такую широкую сделал. Ну, что сделано, то сделано, потому что мы предлагали другие варианты, человек не захотел. Ну, очень тяжело, когда выступают, там, например, дизайнерами, там, жены всякие, там, или человек строишь печку, потом говорит, а я тоже печник, на полпечки, и начинает ее руководить. Ну, обычно это заканчивается тем, что только вредит. Вот. То есть, если доверяетесь там, мастеру какому-либо, мой совет всем, ну, доверяйте, посмотрите работы человека, пообщайтесь с заказчиками, кому он делал, которые люди, которые вот у нас есть, вот я с Володей в хороших отношениях, Демид, там, например, там есть у нас Сережа, там, Игорь, такие вот печники в Бресте. То есть, сомневаешься, подойди, они же не скрывают своих работ. То есть, если ты доверяешь, доверяй, потому что никто плохого не посоветует. То есть, такая история. Ну, всем хочется поучаствовать в творческом процессе, скажем так. А что это?